Я допустим все при всем. С вами ваш мексиканский друг. Сам не знаю, что я делаю свои жизни, но мы здесь. А сегодня мы будем послушать эту песню, которая называется Zoo Park на испанском. El parque animal, no sé. Bueno, a veces es love. Начинаем. А я сам не знаю, что этот клип не имеет официальный видео. Очень странно. Для меня этот исполнитель заслуживает еще. Но давайте послушаем. Записали, не знаю. Есть не сенс. Это тихо, это... Вот еще, но я не знаю. Окей, мне нравится эта песня. Зоопарк. Я уже порекомендовал эту песню со всех близких, не знаю. Это меньше, которые я только могу делать. Не повторяй моя песня, честно. Я никогда не знаю, наверное. В всяком видео я всегда слушаю песни, но для меня это разные. От других, не знаю. И что вы думаете об этом? Не важно, что это только зоопарк. Что сказать, не знаю, только поделюсь этой инструкциями. Очень скоро увидимся. Спасибо за ваше время. За вашу поддержку, за просмотр, потому что для меня очень важно для всех, не знаю, кто не зависит от времени для того, чтобы жить. Ну, спасибо большое, пока-пока, привет.